Здравствуйте, дорогие мои подписчики, дорогие друзья моего канала Гараж 75. Я с вами, как всегда, Сергей. Сегодня мы продолжаем дальше собирать коробку УАЗовскую Дисмос или Дасмос. Продолжим собирать вторичный вал. То есть мне вот наконец-то неделю ждал, пришел подшипник на УАЗ. Вот шариковый подшипник, двойной радиально упорный с Кореи, Мазда Корея. То есть мы его будем ставить, он ставится вот сюда вот упорный. Поставим подшипник, перевернем и будем собирать дальше. Ну, сейчас сначала поставим подшипник. Прежде чем поставить подшипник, нужно вот сюда поставить шарик, который я говорил, чтобы не потеряли. Вот в это место вот шарик вот ставится. Шарик диаметром, сейчас я вам скажу, так, вот он, этот шарик. Знаете, поймать его надо. Вот он, шарик. Диаметром он должен быть 3,9 миллиметра. 3,9 миллиметра. Да, 3,9 миллиметра. То есть он ставится вот сюда вот. Главное его не потерять. Вот он стоит, вставляется. Дальше сверху вставляется шайба. Так, вот такая шайба. То есть вот здесь 4 прорези. Это ставится к шестеренке конусом вверх подшипнику. Вот здесь этот паз под шарик. То есть мы его ставим вот так вот. Вот. Сверху одевается подшипник. Подшипник, вот бурт этот низ. То есть сюда к шестеренке не так вот, а вот так. То есть он ставится в коробку, то есть сверху коробка одевается и упирается в этот бурт. А здесь ставится стопорное кольцо. То есть буртом вниз. Вот так вот. Он ставится, но сейчас мы его подогреем немножко, потому что на холодную сильно туго будет заходить. И будем устанавливать. Берем опять же фен вот такой и начинаем греть. Сейчас нагрею дальше. Так, ну что-то у меня фотоаппарат выключился. Я не заметил, как это самое. Ну вот, то есть нагрели аккуратно. Да, он в принципе сам и сел сюда, подшипник. Здесь чуть-чуть подсветовали. Все, подшипник сидит на месте. Это сидят, это сидит, все. То есть дальше сюда мы ставим 2 полукольца. То есть вот такое. И 2 полукольца. Вот одно. Вот второе. Вот 2 полукольца. И сверху такое стопорное кольцо. И сверху еще достопоривается. То есть, так, сейчас мы устанавливаем 2 полукольца. Вот сюда вот. Вот оно. Одно заходит. Второй заходит вот так вот. Подстучим немножко. Подстучим, подорвем. Зашло. Зашло. Все зашло. Сверху вот это кольцо. Правда, она уже здесь видео.
тоже его аккуратно высаживаем. На кольцо-то не похоже. Так, минутку. Ну вот, труба такая. Потому что боюсь, фотоаппарат упадет. Наставили, ударили. Все, село до конца. Подбили. Сюда следующее ставится кольцо стопорное. Вот это вот. Вот оно встает. Да. Тоже она должна зайти. Зайти. Так, ну вот так вот потихоньку поворачиваем. Вау, ничего страшного. Потихоньку также пробиваем. Зашел в пад. Все, подшипник стоит на месте, полукольца на месте, шайба на месте, стопор на месте. Так, все, снимаем. Еще смотрим.
Все на месте стоит. Еще убедительности. Каждую смотрим, чтобы все сидели все до конца в пазах. Все на месте. То есть у нас на вторичном валу собрана задняя передача. Вот она задняя. Все. И пятая. Пятая. Выключается хорошо. Вот она. И пятая. Все. Сейчас я вам как говорил, что слева собирается задняя пятая, а справа собирается первая, вторая, третья, четвертая. То есть мы сейчас переворачиваем вот так вот, ставим также зажимаем досточками. Сейчас зажму.